أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت
По милости Всевышнего Аллаха, сегодня начинается Джальса Саляна в Великобритании. По милости Всевышнего Аллаха, тысячи людей собрались на ней, чтобы наслаждаться духовной и религиозной атмосферой Джальсы. В эти дни здесь, в Хадикатуль-Махди, построен временный город, чтобы в нем собрались люди, и, отделяя себя от мирских дел, они улучшали свою духовность и религиозную мораль. Одним словом, участники этого съезда должны обратить внимание на то, как они могут воспользоваться этой высокодуховной атмосферой вместо всякого мирского комфорта и удобства. Однако есть такие человеческие нужды, в которых люди нуждаются, поэтому организаторы Джальсы Саляна стараются удовлетворять все потребности участников по мере своих возможностей. И они стараются сделать все для предоставления удобства участникам Джальсы. Для этого во время Джальсы Саляна создаются различные отделы, в которых тысячи волонтеров служат гостям Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Одним словом, в связи с этим я хочу обратить внимание всех волонтеров на то, чтобы они выполняли свои обязанности, которые поручены им, наилучшим образом. Старайтесь выполнять их самым наилучшим образом. Служите гостям, считая их гостями Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Служите этим гостям, которые приехали с добрыми намерениями. Проявляйте свою духовную мораль. Если вы увидите в действиях гостей что-то, что вам не понравится, не обращайте на это внимания. Это является нашей культурой и нашей традицией. Это является повелением Аллаха и Его посланника, мир ему и благословение Аллаха, и этого же желает от нас Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. Теперь гостеприимство и проявление высоких моральных качеств по милости Всевышнего Аллаха является отличительным признаком нашей общины по всему миру. В дни Джальсы мы обращаем на это особое внимание. Одним словом, все волонтеры должны проявлять такую высокую нравственность, которая является особым признаком ислама. Я знаю, что все волонтеры служат, проявляя в этом особую страсть. И в этом году они тоже будут так служить гостям. Вчера в своем коротком обращении к волонтерам я сказал об этом. Но я хочу повторить эти слова для напоминания и для воспитания новых волонтеров. Хазрат Обетованный Мессия мир ему часто говорил: «Сердце гостя подобно зеркалу». То есть необходимо проявлять особую заботу об их эмоциях. Их сердца могут разбиться от незначительного удара. Сердце гостя является очень мягким, и иногда из-за таких случаев он может впасть в заблуждение. Одним словом, на это необходимо обращать особое внимание. Эти слова сказаны относительно тех людей, которые являются новообращенными и которые еще не получили достаточного воспитания, или относительно тех людей, которые еще не присоединились к общине. Но по милости Всевышнего Аллаха большинство участников Джальсы являются мусульманами Ахмадии. И они понимают, что если будут какие-то затруднения, то они могут потерпеть.
Но, как я уже сказал, бывают такие гости, которые приезжают из-за рубежа и не являются членами общины. В отношении них надо проявить особую заботу. Одним словом, все волонтеры каждого отдела должны заботиться о своих гостях. Будь то это волонтеры из отдела транспорта, парковки, питания, поддержания дисциплины, безопасности, поддержания чистоты, доставки воды. Где бы ни служил волонтер, он должен заботиться о том, чтобы ни один гость не столкнулся с каким-либо затруднением. Также я хочу обратить внимание гостей на некоторые вещи, которые связаны с дисциплиной. Сначала я хочу сказать, что вы приехали сюда с добрыми намерениями, и вы приехали в качестве гостей Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Помните о цели Джальсы Саляна, об обретении высокой нравственности вместо получения мирских наград и удовлетворения мирских желаний. Это и является признаком истинного мусульманина. Ради обретения этого вы и приехали сюда. Как я уже сказал, несомненно, все хорошо организовано для гостей этой святой и благословенной поездки, и все необходимые вещи, в которых нуждается человек, ему доступны. Но люди, которые совершают эту Божью поездку, не обращают внимания на мирские нужды и удобства. Их основной целью является только то, чтобы они получали все больше и больше духовной пищи. Одним словом, никогда не включайте себя в число мирских путешественников и гостей. И если вы поймете это, то вы не будете обращать внимание на недостатки принимающих вас хозяев. В ином случае мы видим, что некоторые люди жалуются, что каким-то людям предоставили хорошее жилье, а им такого не предоставили, и другим предоставили все удобства, а им нет, и к другим относились хорошо, а к ним нет. Если вы не будете обращать внимание на мирские вещи, то никаких жалоб не будет. Иногда из-за неправильных предположений появляются какие-то недостатки, и на них тоже не следует обращать внимание. Если каждый участник джальсы будет понимать, что его основной целью является потребление духовной пищи, и он не будет обращать внимание на мирские удобства, то волонтеры и гости будут пребывать в атмосфере любви. Одним словом, здесь я хочу сказать, что все волонтеры и организаторы стараются, чтобы они относились ко всем гостям одинаково.
Однако, если остаются какие-то недостатки, то гости должны игнорировать их. Это является нашим учением. Если хозяевам повелевает заботиться о гостях и проявлять к ним уважение, то гостям тоже повелено заботиться об удобстве хозяев. Одним словом, Хазрат обетованный Мессия мир ему очень уважал своих гостей и всегда говорил им: «Скажите о своих нуждах без какого-либо стеснения». Здесь речь идет об обычных днях, а о гостях Джальсы Саляна он говорил: «Для всех гостей должны быть предоставлены одинаковые удобства и одинаковым образом». Отношение к гостям в дни Джальсы отличается особой заботой, и стараются, чтобы всем гостям были предоставлены одинаковые удобства, за исключением тех гостей, которые приезжают из-за рубежа, потому что для них нужно организовать особый прием и предоставить им все, что им необходимо. Одним словом, Хазрат обетованный Мессия мир ему, несмотря на уважение к гостям, всегда давал им наставления относительно основной цели их поездки, которой является изучение религии, и сделать чистыми свое сердце и разум, избавиться от недостатков и обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. Одним словом, это и есть та цель, ради которой вы ежегодно приезжаете на Джальсу Саляна. И каждый участник Джальсы должен приезжать с этой целью. В эти дни, сидя в шатрах Джальсы, очень внимательно слушайте все выступления и все программы и используйте их в своей жизни. Теперь я хочу обратить внимание гостей на некоторые основные вещи. Для верующего человека правильное использование своего времени является очень важным. Когда люди собираются на такие собрания, то каждый хочет увидеться со своими родственниками и друзьями, которые приезжают издалека, и они хотят провести вместе больше времени. В настоящее время собираются вместе не только люди из одной страны, но собираются вместе люди и из других стран. И это все стало возможным благодаря Всевышнему Аллаху. Всевышний Аллах по своей милости даровал Хазрату обетованному Мессии мир ему такую общину, в которой не остается никаких границ между народами, странами и так далее, и уже создано великое братство. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что одной из целей этой джальсы является укрепление братской связи в общине, чтобы мы стали единым народом, и для установления таких связей необходимо собираться в одном месте и знакомиться друг с другом. В течение дня внимательно слушайте все программы джальсы, которые являются очень важными, и после этого вы можете посидеть вместе и пообщаться для укрепления своих связей. Иногда бывает так, что люди встречаются со своими знакомыми, они проводят вместе с разговорами целую ночь, и потом они не могут встать на молитву тагаджуд и утренний намаз. И иногда бывает так, что они начинают разговаривать в шатрах, где организован прием пищи, и долго сидят в них, и из-за них волонтеры не могут уйти оттуда. И они сидят так долго, что волонтерам приходится напоминать им, что уже наступило время намаза, или уже прошло много времени. С такими же проблемами сталкиваются и те хозяева, в домах которых проживают гости. Гости должны обратить внимание на то,
что принимающим и хозяевам тоже необходимо завершить все свои дела и подготовить все необходимое к завтрашнему дню. Всевышний Аллах повелел тем людям, которые приходили в гости к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы они не теряли времени на разговоры, и если вы уже покушали, то расходитесь по домам. Одним словом, в тех шатрах, где организован прием пищи, волонтеры предоставляют пищу гостям по очереди, поэтому после того, как вы покушали, освободите место для других гостей, чтобы они могли войти в шатер и спокойно покушать. Одним словом, если будет так, то не будет никаких жалоб, и все будет проходить в благожелательной атмосфере. कि नमाज का वक्त हो गया है या बहुत ज़्यादा वक्त हो गया है। बहरहाल इसी तरह घरों में ठहरने वालों को भी हो सकता है दिक्कतें पेश आती हों, तो एतदाल से काम Где собирается очень много людей, могут возникать и споры. ख़ास तौर पर Если гостю что-то не понравилось, он может сказать волонтеру что-то плохое, и в ответ волонтер может ответить тем же, и затем такие споры могут продолжаться долго. И даже если бывает только один-два таких случая, они могут испортить атмосферу джальсы, и из-за этого могут пострадать и другие участники. Если спорящие из Великобритании, то такие споры и недовольства могут продолжаться долгое время, и они вспоминают об этом также и на других собраниях. Такие случаи бывают не только здесь, но и в других странах. बस ये बातें अगर होंगी तो फिर किसी किस्म के शिकवे ही पैदा नहीं होंगे और ये खुशगवार माहौल में सब काम इस खुशगवार माहौल में सब काम होते रहेंगे। Всевышний Аллах изрекает об истинно верующих в Священном Коране, что они сдерживающие гнев. И те, кто спорят, должны понимать святость этой джальсы Саляна. Гости тоже должны проявлять снисходительность, и если они думают, что с ними поступили несправедливо, то они должны проявлять терпение. И если волонтер думает, что гость поступил с ними справедливо, то он тоже должен проявлять терпение и сдерживать свой гнев. Также на джальсе Саляна есть отделение по обеспечению безопасности, которое проверяет пропуска участников джальсы. या गलत बात कहने वाले यहाँ के रहने वाले हैं यानी यूके में रहने वाले हैं तो फिर ये सिलसिला और भी लंबा हो जाता है और फिर दूसरे मौक़ों पर भी इसका इजहार हो जाता है और सिर्फ यही नहीं बाकी मुल्कों में भी यही चीज़ सामने देखने में आई है। हकीकी मोमिन के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि वो गुस्से को दबाने वाले होते हैं और ज़्यादती करने वाले या जिन पर ज़्यादती हो रही हो С учетом нынешней ситуации в мире приходится уделять безопасности большое внимание. Людям приходится проходить несколько этапов проверки, и из-за этого они могут испытывать некоторые неудобства. И они могут опаздывать, особенно это возможно на женской стороне, потому что они бывают с детьми, и они берут с собой много вещей. Они приносят с собой несколько сумок, и приходится проверять каждую сумку. Женщинам нужно брать с собой только необходимые вещи, чтобы на проверке тратилось минимум времени. Если сегодня вы принесли с собой больше вещей, то это нормально, но в будущем обращайте на это внимание. Пусть женщины с детьми берут с собой только те вещи и продукты, которые необходимы. Потому что на проверке тратится очень много времени волонтеров и других людей. Людям приходится вставать в очередь и ждать, и потом они обвиняют волонтеров в том, что они их задерживали долгое время. Однако в этом виноваты не волонтеры, а сами участники джальсы. Потому что, как я уже сказал, приходится долго их проверять. Затем есть еще одно повеление пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о том, что верующий должен поддерживать связь даже с теми людьми, которые разорвали с ним связь. Если кто-то не одаривает вас, вы одариваете его.
Не должно быть такого, что в случае, если он не помог вам в нужде, вы тоже не помогли ему в случае его нужды. Если кто-то говорит вам плохие слова, то проявляйте снисходительность. Одним словом, здесь не бывает так, чтобы волонтеры говорили кому-то плохие слова. Здесь они выполняют свои обязанности. Если случайно волонтер совершил какую-то ошибку или возникает какой-то вопрос относительно пропуска, то не нужно выражать своего недовольства, а нужно проявлять терпение. Этому научил нас посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это будет являться высоким терпением. Если у вас создается такое терпение, то все недовольство и споры заканчиваются. Одним словом, я хочу сказать волонтерам и гостям, что проявлять терпение является вашей обязанностью. Волонтерам, которые проверяют пропуска, тоже необходимо обратить внимание на удобство гостей. Предоставьте им для этого все необходимое. Если организаторы увидят, что людей очень много, то необходимо увеличить количество волонтеров. Согласно желанию Хазрата Обетованного Мессии мир ему, каждый должен стремиться к атмосфере любви и братства. И об этом и сообщает Всевышний Аллах относительно истинно верующих. Не нужно погрязать в спорах из-за мелких вещей, а необходимо обращать внимание на основную цель своей жизни, которую можно достичь посредством поклонений и простираний низ перед Всевышним Аллахом и поминанием Его. Каждый гость, который совершил сюда поездку, должен посвятить ее только Аллаху. Каждый волонтер и гость должны помнить о том, что сюда на джальсу приезжают также гости не Ахмади и не мусульмане. И если каждый волонтер и гость будут проявлять свою высокую нравственность, то это будет молчаливым проповедованием, и это будет оказывать положительное влияние на других людей. И благодаря этому они обращаются к исламу и оказываются под влиянием исламского учения. Есть еще одна важная вещь, на которую я хочу обратить ваше внимание. Все участники джальсы должны выработать в себе привычку приветствовать всех словами «Ассаламу алейкум», «Мир вам». Уделяйте этому все больше и больше внимания. Это очень благословенная и святая мольба, которой научил нас святой пророк, мир ему и благословение Аллаха. Когда гость и волонтер приветствуют друг друга словами «Ассаламу алейкум», «Мир вам», то от них удаляются все их страхи и переживания, и таким образом они молятся друг за друга. Одним словом, обращайте особое внимание на эту благословенную мольбу, которой научил нас Всевышний Аллах, чтобы все мы стали распространяющими мир и любовь. И чтобы эта высокодуховная атмосфера джальсы Саляна была посвящена только Всевышнему Аллаху. Мы должны защищать себя от всяких мирских желаний своего нафса. В эти дни совершайте духовное преобразование в своих жизнях. В каждом деле примером для нас является образ действий святого пророка, мир ему и благословение Аллаха.
Сподвижники пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, благодаря священной силе пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, старались следовать каждому повелению священного Корана. Например, если человек идет к кому-то в гости, и хозяин говорит ему «вернитесь», то он должен без какого-либо недовольства вернуться. Проявляйте высокую мораль терпения. Один сподвижник повествует: «Я часто посещал дома людей, чтобы исполнить это повеление Аллаха. Когда кто-то скажет мне «вернись», и я с удовольствием вернулся бы, чтобы обрести довольство Всевышнего Аллаха. Но несмотря на все мои усилия, я никогда не получил такой возможности. И никто никогда не говорил мне «вернись», когда я приходил к ним в дом». Одним словом, насколько же высокой была нравственность и хозяев, и гостей. Надо проявлять такое же терпение. Если в человеке проявятся такие качества, то он не будет обращать внимание на такие мелкие вещи и будет их игнорировать. Я уже сказал о необходимости приветствовать друг друга словами «Ассалам алейкум, мир вам». И в связи с этим необходимо помнить еще об одном наставлении святого пророка, мир ему и благословения Аллаха, который изрек: «Приветствуйте словами «Ассалам алейкум, мир вам» и того, кого вы знаете, и того, кого вы не знаете». Когда будет создана атмосфера приветствия друг друга словами «Ассалам алейкум, мир вам», пожелания друг другу мира, то это будет оказывать влияние на неахмади и на новообращенных мусульман Ахмади, и они окажутся под влиянием этой святой атмосферы, и они будут хвалить это красивое учение ислама. И новообращенные мусульмане Ахмади тоже будут следовать этому учению, и они прекрасным образом будут следовать прекрасной системе общины. Иногда они жалуются, что им не позволили принять участие в некоторых программах. Я также хочу рассказать об одном событии из жизни Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Это событие произошло во время его пребывания в том месте, где проходила дискуссия под названием Джанге Мукаддас, священная дискуссия между христианами и мусульманами Индии. Волонтеры, которые служили там, рассказали, что однажды из-за большого количества гостей забыли предоставить пищу Хазрату Обетованному Мессии мир ему. И прошла уже часть ночи, но никто не предоставил ему пищу. Когда после продолжительного ожидания Хазрат Обетованный Мессия мир ему напомнил об этом, то все волонтеры-служители очень забеспокоились в связи с этим, потому что уже не осталось никакой пищи, и все базары и все магазины уже были закрыты. Как бы то ни было, когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему узнал об этом, он сказал: «Не надо переживать из-за этого, мне достаточно того, что осталось на дастархане от людей. Принесите мне то, что осталось». Когда волонтеры посмотрели на дастархан, то увидели, что там осталось только несколько кусочков лепешек и не осталось никакой подливы. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Этого вполне достаточно», и он поел это. Одним словом, это был пример искренне и самозабвенно любящего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха.
Так что нам, являющимися членами Его общины, тоже необходимо проявлять такое же терпение и чувство благодарности. Если в эти 3 дня были какие-то недостатки, то проявляйте снисходительность и не обвиняйте волонтеров-служителей, поскольку они всеми своими силами стараются наилучшим образом выполнять свои обязанности служения гостям, чтобы гости не были чем-то недовольны. किसी की मेहमान नवाजी में कोई कमी भी रह गई हो तो उससे दरगुजर करें और इंतजामिया को ज़्यादा मोरद इल्ज़ाम न ठहराएं। Если кто-то с чистыми намерениями и ради исправления хочет указать на какие-то недостатки, то он может дать совет относительно этого после окончания джальсы, чтобы в следующем году волонтеры смогли улучшить свое служение. अगर नेक नीयत से इसलाह Кроме этого, я хочу обратить ваше внимание на то, что на джальсе организованы разные выставки. चाहते हैं वो अपने मशवरे भेज सकते हैं ताकि आइंदा सालों में बेहतरी पैदा हो। Например, одна из выставок посвящена 100-летней годовщине со времени посещения Хазратом Обетованным Реформатором Европы и Великобритании. इस बात की तरफ भी तवज्जो दिलानी चाहता हूँ Община Великобритании с помощью отдела Центрального архива организовали эту выставку. हज़रत मुस्लिम मौद रज़ियल्लाहु अन्हु के На этой выставке представлены различные фотографии. दौरा पूरा होने Обязательно посетите ее. На ней вы увидите 100-летнюю историю Ахмадийско-мусульманской общины Великобритании и Хазрата Обетованного Реформатора. Также организованы выставки журнала Review of Religions «Обзор религий», выставка отделов архива и проповедования и выставка отдела Махзани Тасавир «Сокровищница фотографий». Я надеюсь, что все эти выставки организованы очень хорошо и следует все их посетить. आर्काइव और तबलीग В свободное время, вместо того, чтобы бесцельно ходить туда-сюда, лучше посетить все эти выставки. ये सारी नुमाइशें देखने वाली हैं। मुझे उम्मीद है कि अच्छा तरह इन्होंने सेट की होंगी। Теперь в мире опять появляется ковид. Здесь, в Великобритании, тоже увеличивается количество пациентов с таким диагнозом. इसी तरह इंतजामिया को Поскольку люди приехали из различных мест, вероятно, они тоже привезли с собой этот вирус. Поэтому мы дали инструкции волонтерам предоставлять людям гомеопатические лекарства для профилактики от ковида на всех входах на территорию проведения джальсы Саляна. तो यहाँ मुख्तलिफ जगहों से लोग आए हुए हैं। Поэтому обратите внимание на то, что если волонтеры дают какие-либо лекарства, то постарайтесь принимать их без каких-либо возражений и даже сами напоминайте волонтерам об этом. होम्योपैथिक दवाई जो हिफ्ज़ मुतक़द्दम के लिए है Да убережет Всевышний Аллах всех от всех болезней и от всякого зла. कोशिश करें कि हर शख्स जो गेट से अंदर दाखिल हो Как я уже сказал относительно безопасности, и я напоминаю об этом ежегодно, необходимо внимательно смотреть вокруг себя. Если каждый будет смотреть на свое окружение, то это увеличит безопасность. Если так будет, то никакой враг не сможет причинить никакого вреда. Также, если вы увидите какие-то бесхозные вещи или сумку, то сразу же сообщите об этом организаторам. И если вы увидите какие-то подозрительные действия какого-либо человека, то тоже сообщите об этом организаторам. Одним словом, в эти дни уделяйте особое внимание безопасности. Самым великим нашим оружием является защита Всевышнего Аллаха. И ради обретения этой защиты нам необходимо уделить особое внимание молитвам и поминанию Всевышнего Аллаха. Все эти 3 дня джальсы обращайте на это особое внимание. अल्लाह ताला की पनाह है और इस पनाह को हासिल करने के लिए दुआओं और ज़िक्र इलाही की तरफ हमें जोर देना चाहिए। इस तरफ ख़ास तौर पर इन 3 दिनों में Пусть Всевышний Аллах даст возможность всем следовать этим наставлениям, и пусть джальса Саляна будет благословенной в каждом аспекте. Аминь.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم